вами снова канал Стивен Стар. Сегодня мы продолжаем показ, как Стивен работает в саду. Он опять косит траву, так как трава у нас очень длинная. Сначала он проверяет, работает ли его газонокосилка, все ли нормально. Может быть, надо подлить масло. У него бензин. Ясно. Убирать все лишнее с травы. За домом? Хорошо, косить за домом. Все, выбрасываем лишнее. Еще пройди здесь, Стивен. Стивен покосил сзади, теперь будет косить, обрезать деревья другой косилкой. Что там, тоже нету масла? Надо, наверное, хвою обрезать, палисадник. Тую надо обрезать, Стивушка, тую. Ты здесь плохо подстриг? Ну, ясно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Здесь надо хорошо подрезать. Вот так Стивен убирает наш сад. Профессиональный газонокосильщик. Все покосил, Стив? Молодец. С вами был канал Стивен Стар. Подписывайтесь на наш канал. У нас все уже покошено. Идем прыгать на батут. Пока-пока. Но ботиночки снимай. Я попозже. Да. Угу. Пора
поработали, теперь можно и отдохнуть. Молодец. Вау! Классно! Вау! С вами был канал Steven Star. Подписывайтесь на наш канал Стив. Пока-пока!